Весь дом уже должен спать, но вот этой семье было не до сна. В их доме завелось нечто странное, чего нельзя увидеть напрямую. После визита на кладбище в конце года все будто пошло наперекосяк. Сначала мелочи, на которые старались не обращать внимания, а затем вещи, которые уже невозможно было объяснить. И вот однажды ночью с пятницы на субботу пара проснулась от странного стука. Сначала в кухонную дверь, а потом во входную, затем прямо в дверь их спальни.